Интересное бразильское средство от остаточного кашля, который никак не проходит. Берем апельсин, вырезаем серединку и кладем на огонь. Немного соли, куркума и накрываем. И немножко подержим. Это средство подходит как детям, так и взрослым. Только детям не кладите слишком много соли. Ну вот, все готово. Добавляем мед и принимать нужно по 1 чайной ложке за 15 минут до еды. Вот такая бразильская народная медицина. Попробуйте и заходите в телеграм-канал полезных советов по хозяйству.